вас программа Культура Вью сегодня у прямом эфире. Я с удовольствием представляю наших гостей. Это Гурт Пур Пур с Харькова. Привет. Добрый день. Как ну, настрій у вас? Да уже лучше. <laughs> просто, а было гірше? <laughs> ну, <laughs> мы а приехали ночью. Да, у нас была не очень, не очень комфортная дорога. Да. что мы ехали из Сум через Нежин, и это был поздний поезд. Но можем выспались, да, и можем, мне кажется. Очень Ваш э, тур э, відучені розпочався у березні, так? Так. Да. Да. Ну, сьогодні ви завітали до нашого древнього і славного міста. До речі, були хоть раз, хоч раз в Ченігві. А чули Нет. щось про Ченігів? Ну, в, как в школі ж історію учили, все таке, как бы по чуть-чуть. Всего немножечко. Но интересно было все-таки побывать, потому что и друзья были из Чернигова, и все. И пытались, собственно, все эти годы доехать до вас. Вот, наконец-то попали. Очень рады. А вы ВКонтакте, да у вас прохильники из Чернигова? Пишут да, у нас есть, есть. прохильники по всей Украине, вообще очень много, и в маленьких городах особенно, и вот как раз там нас ждут все время, а в маленький город тяжелее всего приехать, потому что, ну как бы, организация очень трудная. Ну очень не дочекався. все. Сегодня вечере у пабе Кэш ваш mm -hmm. концерт, первый концерт в нашем эмиссии, уже який в туре? Третий. А, да. Тобто тур только распочался. Цікаво, а какую программу вы привезли? Это старые песни, это новые песни. Ну, как бы We do Change tour. это uh, фактический тур, который был построен вокруг uh, грядущей презентации первой части альбома? Uh, я думаю, что мы в мае, если ничто нам не помешает, выпустим? Первую часть. Это будет мини-альбом из новых песен, которые мы будем презентовать и сегодня вечером тоже. Ну, мы постарались собрать самые лучшие песни, те, которые за 8 лет не потеряли для нас, как для музыкантов, да, своей актуальности. И мы постарались сделать программу более-менее однородной, чтобы не было эклектики, потому что, на самом деле, если собрать весь материал за, за, все наше, за время всего нашего существования, то получится э, три разных концерта трех разных групп. Вот, поэтому... Но ну, когда мы так делали, к нам подходили, вот и организаторы бывало, и говорили, вы самый эклектичный коллектив, который мне довелось когда бы то ни было слышать. Вот, поэтому мы решили, что это, наверное, странно, и нужно как-то более... Ну, постарались какую-то внутреннюю драматургию выстроить. Надеемся, у нас получилось. Ну да, за 8 лет, потому что было много экспериментов. Правда, очень много. Добре. 8 в минуло. Пишу уже 9 й угу. так? День рождения вы же святковали, знаете, в Лютом, Я... так. В феврале, Добрый. да. Створен был. И Тільки цього року Пурпур, -пур, ну, можна сказати, вибухнув, став відкриттям року. Mm -hmm. Ну, так дехто вважає. Хтось по-іншому, там, завдяки вашій участі у Євробаченні. Але до Євробачення ми ще повернемось. А я хотів би, щоб ви розказали ось протягом восьми років, чим ви займались, що відбувалось в групі. Это же не 8 месяцев, а 8 роков. В 2010 году мы тоже были открытием года. Это ну, какие-то такие странные процессы. В смысле, ты существуешь, можно просуществовать 20 лет и из кожи вон лезть, стараться что-то делать. И мы достаточно много чего делали. Ну, вот, в 2014 году, например, у нас был тур по Украине с оркестром. Это, ну, для нас это было достаточно большое событие. И это было более или менее медийное событие, да, но вот... Э... Того внимания, которое привлекло выступление на Евровидении, мы не, мы не собрали, потому что э, телевидение э, имеет невероятную силу по-прежнему. Для меня это вообще полнейшая неожиданность была, конечно. Но вот даже в 21 веке телевидение по-прежнему... Э, имеет силу над умами А вы думаете, большинства... что телебачение перемагает интернет? А, ну, выходит, что да. Если ты не, не, если ты не вирусный контент, ну совсем вот да, сделать что-то такое, что да, чем люди захотят делиться, не просто душевное, там, красивое, хорошее а, и качественное, а, а просто какой-нибудь там дурацкий ролик, да, когда нужно смотреть и не нужно много думать. Вот этим делится, конечно же, отлично. А если ты хочешь донести что-то до слушателя, то, конечно, пробиться тяжеловато да ну, на самом деле, сейчас, когда э, у нас были какие-то радиоэфиры после Евровидения, э, было забавно осознавать, насколько мы нишевые. Потому что, э, ну, интернет как бы интернетом, да, но интернет все равно позволяет э, естественным образом формировать э, нишу, да, в которой постепенно сам собой развивается продукт. И телевидение по-прежнему, оно массово, ну, вот. Но я бы не сказала, что мы такие прям нишевые, потому что голосование людей показало совершенно обратное. Были бы мы нишевыми, совсем нишевыми, то да, проголосовали услышали, бы за. Тебя услышали те других... люди, которые тебя не видели в интернете. Да, понимаешь? но это не значит, что мы нишевые. Нас просто не показывали тем людям, Всего которые на нас нужно было донести. Я говорю об обстоятельствах, которые формируются невозможностью общем, пробиваться на телевидении. мы все добрый. это время бились, активно пытались пробиваться, как могли, и ну, наконец-то. А не было такого ощущения, что ой, все набридло, ничего, успеха такого не ма, там, ну, я думаю, что у Харькове вы были відомі, известны, там, возможно, да. в Харьковской области. Да, да. Так, да. Там выступали по клубам, не, не было такого желания. Да было, конечно. Да. Конечно. Я, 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 вот, например, дикий пессимист, и каждый год я давала группе еще год <laughs> и говорила: все, еще год, и больше, а потом ну, с каждым годом ты же столько сил вложил, столько времени, и как бы, и ты думаешь, ну ладно, еще год. Вот и тогда уже точно все. Ну и в этом году мы решили экспериментировать, потому что мы никогда не участвовали ни в каких конкурсах, ни в никуда вот на телевидении в таком формате, да, мы и не собирались появляться. А тут я подумала, да уже черт возьми, А, так пойдем. вы подумали, никто не порадовал брать участие в конкурсе? Да в нет, конечно. Это мы, была как да, мы, мы подали туда заявку с мыслью о том, что... Ну, пускай послушают, пускай знают, что мы вообще есть, что вот такую музыку мы делаем. И никакого ожидания, вот такого эффекта, который мы получили, да, да, ни в коем случае не было. Ну, на самом деле, если бы не настойчивость наших слушателей, которые нам просто в какой-то момент начали писать, что ребята, вы же выпускаете как раз мы в конце декабря выпускали сингл Новая песня с будущего альбома. Они просто начали один за другим писать, что, ребята, вы же проходите по регламенту конкурса, почему вы не участвуете, может быть, вы участвуете, и т.д. и т.п. И, и мы подумали, что да, но ну, мы, то, не... Сам, э, вы не мы не саму песню вы специально мы даже не письмо, выбирали так? песню более ага. того у нас была одна единственная песня готовая вот которая вот в таком форме в которой уже можно было то, отправлять она по, э, за конкурса да э, и подходила как... новой, там, сейсию, да, угу. там, и мы ее отправили просто потому что она была одна и в декабре мы у нас план был мы двигались своим совершенно направлением э, Снять клип. Мы сняли клип в декабре. И поэтому, ну, многие подумали, что после Евровидения сразу же выпустили клип. А, это, наверное, в них деньги вложили, уже сразу же сделали, и еще задвинули в формат. Вот. Но нет, клип был снят заранее. Вот и мы не потому, что мы готовились к Евровидению, а просто потому что мы шли по своему, собственно, задуманному маршруту по своим планам. Ну, вы как. Я не скажу, що молода група. Як ви вважаєте, продюсерська машина в Україні вона працює, ну, судячи з того, що. Ну, працює, але в... мы... не в нашу сторону. <говорить> а в чому? <говорить> <говорить> ну, в сторону проєктів, которыми можна повністю управляти. Ну, как бы они делают. Ну, понимаете, попса бывает разная. Как бы есть качественная попса, да, которая о, хорошо сделана, красиво выглядит э, и все-таки что-то несет в себе. А, а есть совсем на рассчитанная примитивного зрителя. И вот мне кажется, что вот эти самые продюсеры они во многом недооценивают зрителя, потому что вот голосование на Евровидении именно это и показало, что Зритель может думать, может слушать и хочет вообще-то уже что-то более настоящего, чем вот эти пластмасски, которые клепаются под шаблоны. А, а может, они не умеют делать качественный продукт? Они умеют, поверьте мне. Просто качественный продукт потребует больших затрат. Ага. А зачем это делать, если можно сделать дешевле, примитивнее, и все будет и так понятно. И ну, все вас... равно будет приносить деньги. Понимаете, продюсеры, они же хотят денег зарабатывать, и все. Бидраза, Если бы хотя бы да? кто-то из продюсеров захотел э, взять на себя какую-то более образовательную функцию, что ли, или поднимать уровень культуры в стране, то мы бы совершенно другие результаты увидели. Вас называют инди-группа, инди-поп-группа. Вы сгоднее? Ну, я мое на увазе в прессе называю так. Инди-поп-группа. Инди от слова... Кто-то читал, что инди-джаз. О, oh, нет, ну это было в прошлом как раз. Uh -huh. У нас все началось джаз-блюз-басанова, uh -huh. потом пошло в какой-то поп-рок. Потом вот, в общем, сейчас у нас электропоп. Но Индия не от стиля музыки, а от слова independent. Независимый. Незалежность. То есть мы как были независимыми, так мы остались. Поэтому никто нам не диктует, какую музыку играть. Мы все делаем от души и так, как нам нравится. На ну, сцене вострое, но еще есть друзья, которые вам помогают в туре. Есть команда. Так? Команда. Скорее, да. И сколько человек? А, обычно у нас в туре пятеро. Ну, и сейчас здесь. Пятеро. <с <furious> <с <order> Это наш директор, он же концертный менеджер. Наша мама и папа. Да, и, и, и наш звукорежиссер. Еще с аранжировками нам помогает наш друг Артем Алтунин. Вот. Нет, это, да, тоже часть нашей команды. Такая а, темная лошадка. Ну, то у вас есть э, команда, и очень хорошо, что вы так э, міцно держитесь, э, дружба есть, так? Можливо, там... Ну, мы 24 часа в сутки проводим вместе. Ага. Конечно же, есть не только дружба, но и всякие скандалы, потому что я скандалистка. Но э, это как в любом плотном коллективе. Наташа, я бы не сказал, что вы скандалистка. Вы такая осветлая, такая, такая, такая бандитная, но... Хиба можно таким... Ведь я девочка. Вот я, я, считаю, что женщин в группе не должно быть. Если бы меня, ну, как бы можно было убрать, я бы тоже между мальчиками всегда проще найти контакт. А так э, им бывает со мной сложно, потому что мне самой бывает сложно. Знаете, что-то там ударит в голову и все, и ничего ты сделать с собой не можешь. А пусть что вы, до речи, занимались совсем не музыкой, Меньшими справами там училась э, mm -hmm. Mm -hmm. на... Да, но с музыкальным с образованием только Гриша. Полезным, да? Вот, mm -hmm. он, он по-честному у нас барабанщик. А, и сейчас учится на басу играть еще. По-честному. <laughs> ну, ну да. Но я долгое время себя mm -hmm. не считала музыкантом вообще, потому mm -hmm. что а, ну, я считала, что музыкант, это тот, у кого есть образование музыкальное. А, поэтому Евгений у нас... Режиссер кино и телевидения по образованию. Я клинический провизор, ну, аптекарь и такое что-то общее э, с семейным врачом еще есть. Но душа требовала музыки у всех. Ну, я думаю, що у вас більше здібностей ще судячи на ваш такий оригінальний вигляд, майкафи ви ще робите сьогодні. Так. Перед, до речі, ефіром Наташа робила сама. Думаю, ну, це ж. Ну а цьому мистецтву як ви навчились так придумати собі образ імідж. Він же, я думаю, що не постійно такі, не кожного дня. Ну, ну вот, вот сейчас, конечно ну, же, цикл... я знаю, что у меня дальше концерт, ага. еще все, поэтому я тобто как бы более а, инженит, сильно подготовилась. Да? Но я чуть-чуть его видоизменю, скорее ага. всего. Но а, там полосочки всякие я себе и точечки я каждый день себе рисую. На ну, как бы я вот иду на улицу, да, и я... Кто-то красит ресницы, а я <соценно> рисую точечки. То есть вы так ходите? Да, по улицам. Ну еще переходы. Ну, без короны, конечно, без ну... всяких там наворотов, зачем так шокировать? Радуются, удивляются, смеются. Кто-то говорит: "Боже мой!" Вот по разному реагируют. Ну, вы уже звыкли до этому иметь. Конечно, так? да. А на моей бутне сейчас думать, это можно может быть, да, у меня экстра это так ординарное. естественным образом идет, как-то оно само видоизменяется, там добавляется что-то, а потом оно перетечет, может быть, во что-то еще. Я просто слежу за тем, что мне нравится, и там, честно, у меня тема блестяшек. мне нравится все, что блестящее. Раньше мне вообще не нравилось все, что блестящее, поэтому я даже не знаю, что будет потом. Давайте ще про музику поговоримо, про вашу. Спочатку, що у вас народжується текст, чи ну, урок музикантів, риф якийсь там гітарний, потім вони там щось придумали, а у вас? Ну, ну по-разному буває. Ну, да, в останнє час, по крайней мере, у нас ну, за багато років перепробували різні способи. Просто какой в какой-то период времени это было достаточно все просто, Я имею в виду, я что-нибудь играл, Ната что-нибудь начинала петь, и, в общем, через пять минут уже у нас получилась какая-то песня. А потом постепенно мы начинали усложнять нашу музыку, и уже не получалось придумать это так, потому что у нас появились еще музыканты, и нам нужно было делать аранжировку. <связать> да, волшебные слова аранжировка <связать> портит жизнь. <связать> <связать> да, но пока, <связать> у было, пока у нас было акустическое трио, две гитары и вокал, конечно, все было очень просто и понятно, потому что у меня в голове сразу звучало две гитары, и мне это очень нравилось, и было очень все просто и понятно. Да, <связать> со временем это стало значительно сложнее, и сейчас это какой-то очень тернистый путь, который мы проходим месяцы, ну, у нас некоторые песни... Ну, тот случай, когда ребята встречаются с моей истеричностью в том числе, потому что мне что-то там очень сильно может не понравиться, я говорю, а я, если мне очень не нравится, то я, мне тяжело сдержать свои эмоции, и я говорю это самыми ужасными словами, которыми только можно. И поэтому ну, творческого человека неподготовленного это может сильно ранить даже. Вот. Но... Наташа, а может я вас попросить, час нашего эфира завершится, угу. я хотел бы, чтобы вы прочитали свой вирш, такой, я на думку спал, самый зараз. Угу. «Быть телом Бога, мыслью ветра, ветшающим шатром». Быть вместе вместо врозь, как капли дождевые за окном. Любить, как плакать, пылью на свету, сверкающим песком. Я буду лишней, рядом, искрой, и не уйду. Здесь дом. Дякую, дякую. <laughs> ну, нашим телеглядачам я хочу нагадать, что в гостях у программы был харьковский инди-поп-гурт Пурпур. Ми з вами ще подивимось останню роботу, про яку вже сьогодні говорили від Ченч. Нове відео, нова, нова пісня. Приходьте сьогодні до Кеш На зустріч з цими чудовими музикантами. музикантами, чудовими хлопцями і дівчинкою. Оригінальною, дуже симпатичною. Всього вам найкращого дивимось кліп Пур-Пур.